Коль, Что случилось? храпеть нехорошо и неэтично. Извините, ребята. Да бесполезно. Я изобрел антихрапин. Кто хочет приобрести? Я. Пойдем, поможешь. Вам помочь, Сергей Ильич? Не надо. 9:45 из Гомеля, Харькова, Ростова. Внимание, заканчивается посадка в самолет. Выполнен рейсом 11:53. Краснодар, Тбилиси. Закончился. Что это? Что это случилось, а? Ой, Господи, что же это такое, а? Ну в чем дело? Кто там По-моему, спать это не Коля. дает? Сам себя разбудил собственным храпом. И всю гостиницу тоже. Вы чё? Оборзели, что ли? 3 часа ночи спать не дают. А фонари? Не спится им, понимаешь? В чем дело, ребята? Ну, Коля, всех всполошил. Ребята, Ой, ты бедный. Пойду успокою. что это, ребята? Антихрапин. Пользуйся бесплатно. По-научному положительная и обратная связь. Сергей Ильич, это вы придумали, а? Но это же ваш микрофон. А теперь будет твой. Спи с ним в обнимку. Бери. А то пристегнем как ларингофон. Эх вы. И нам легче жить будет. Коля, бери. А еще товарищи. Ну вот теперь можно спать спокойно.